Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы на канале Market Камин. Сегодня у нас рубрика «Распаковка». Но показывать картонные коробки я вам не стану, чтобы не забирать у вас время, да? А сразу перейдем к сути. Это у нас долгожданная новинка. Кассет 1000 RGB. Очаг 3D, работающий на воде. И впервые вышла такая вот разновидность, которая работает на светодиодах разноцветных. И сейчас мы вам продемонстрируем возможности. Да, значит, размер тут около метра. Точнее, смотрите, в описании будет ссылочка. Перейдете, все можно будет посмотреть. Цену, размеры и прочие характеристики. Значит, очень интересная штукенция. Устанавливается она вот таким вот образом, да, то есть в вашем камине должна быть внизу такая ниша, и на виду у вас должна быть только вот эта вот металлическая черная пластина. Дров здесь пока нету в данном варианте. Недавно у нас было видео, где я рассказывал про вот эти очаги серии кассет. Там кассет есть 400, кассет 500, кассет 630 с дровами, без дров, кассет 1000 с дровами и без дров, да, и вот это вот очередная классная разновидность. Сейчас мы вам все покажем. Вот, если вы современный человек и хотите что-то необычное, это прям штуковина прямо для вас. Вот, итак, у нас есть ассистент, специально обученный человек. Управляется камин с телефона. Ну-ка, Ксюш, показывай. Значит, ну-ка, ты сейчас покрути так, чтобы вот ты стояла там, вот, и чтобы люди видели, вот ты когда крутишь, что там меняется. Смотри-ка, цвет, да, обратите внимание, крутите колесико, меняются цвета. Очень, да, видели прикол? Очень классно. Ну, не так быстро, и потихонечку крути, потихонечку, да. Можно менять. Есть какие-то фиксированные там цвета, да, правильно? Там, ну-ка, там белые включи какие-нибудь там, да. Очень классно, да? Вы поняли, там бесконечное множество вариантов. Вы можете какие-то свои там наборы создавать этих цветов, да? Вот. Это, значит, первый момент. Дальше, что там из интересного? Что мы там еще? Ну-ка. Музыка. Музыка, да. То есть любую вашу музыку, включаете любую песню, включи-ка чего-нибудь погромче. Вы поняли, друзья? Настоящая светомузыка из камина. Ну еще чего-то. Далее, что делается? То есть закачиваете любую песню, которая вам нравится. Ну, даже не закачивайте, а как? Просто запускайте приложение. Да, на телефон надо установить приложение. Это все очень просто. Вот. И любую музыку запускаете через приложение. И вот такой вот классный эффект. Ну, вы видели? Я считаю, это очень классно. Дальше, Ксюш, что там интересно есть? Ну, давай посмотрим. Кстати, вы можете закачать. Да, вот, есть микрофон, да, ну-ка, включи-ка, да. Смотрите как. Обратите внимание, я говорю, и оно под мои слова то же самое меняется. Ну-ка, Ксюша, спой что-нибудь. Давай. Ну-ка, давай. В лесу родилась елочка. Зрители понасладились моим этим. Что у меня? Баритон. Конечно же, баритон. Оперный, да? Смотрите, да? То есть вы можете тоже классно попеть. Караоке, без караоке, да? Я думаю, удивите гостей и сами удивитесь. Так, вот такое у нас приложение. Видите, тут у нас микрофон, да? И вот такая штука. Дальше что у нас есть из интересного? Что это? В общем, мы еще сами толком не разобрались, только сегодня запустили мы эту штукенцию. Радужная перемена, вот. Это что это? Цвета меняются. Сами по себе, да? Да. Да, видите, вот что-то включили мы. Вот оно само меняется. Я пока не вижу. Ну-ка. Точно поменял? Интенсивность, да? Тут интенсивность, наверное, ну-ка. Вот она, видите, наверное. Скорость, да. Ну-ка, ну-ка. О, да, это она просто скорость какую-то мы поставили, цвета меняет само. Так, тоже интересно. Дальше что, какие у нас есть функции? Что-то Так, что это? нажимается уже все. Скользящий выбор устройства. Ну, кто-нибудь, давай дальше. Что такое интересно? Тут уже сами покупатели разберутся. Мы основные только показываем. Что еще? Музыку показали.
Да. Работу от микрофона показали, цвета разные показали. По музыке я сказал, что можно же закачать даже звук потрескивания дровишек, натуральный скачать, и он будет у вас с потрескиванием, да? И дровишки, кстати, можно положить сюда, если кому-то хочется, ну, более реалистичного, да, вы можете взять там вот там такие вот поленницы там от биокамина, да, либо там что-то еще такое, да, и там красиво их разложить. То есть можно, в принципе, сделать и такой, и дровяной камин, более традиционный. Так, что еще мы не рассказали? Значит, ну, вроде все, прошлись мы, да? Мгм. Вот такой вот, друзья, чудесный у нас очаг для встраивания с увлажнением воздуха. Тут у нас, сейчас я попробую вам показать, одной рукой неудобно. Ладно, Ксюш, подержи-ка телефон, подержи-ка. Сейчас я покажу вам. Так, помощник держит телефон. Вот. Смотрите, как обслуживается. То есть поднимается вот эта вот пластина. Ксюш, покажи поближе. Здесь у нас две емкости с водой. Заливается в них водичка. Главное, там литр с небольшим, там, ну, где-то литр 300, наверное. Вот. Главное в этих каминах заливать хорошую, давай телефон, хорошую водичку, вот, желательно бутилированную, либо из кулера, вот, недорогую. И тогда работают они прекрасно, долго, не ломаются. В общем, такая вот интересная у нас сегодня вещь. Конечно же, вот такого плана камины без дров, тем более с такими вот необычными свечениями и приколами, да, конечно, если вы строите вот в такого плана камин классический, да, ну, это немножко, как говорится, странновато будет выглядеть, да, или даже вот в такой камин с рюшками и завитушками, да, немножко странно. А вот если вы встроите в такой вот хай-тековский необычный камин, да, то это смотрится просто шикарно, да. Ну или вот обратите внимание, это вот как раз сделано под такой вот очаг, двухэтажный камин. Скоро у нас на него будет обзор, то есть ждите, подписывайтесь, скоро будем смотреть. Либо вот такого тоже плана камин хай-тек. Это, конечно, вот прямо они созданы друг для друга, такие очаги и такие порталы. В общем, друзья, на нашем сайте выбирайте любой подходящий камин. Все мы вам сделаем, встроим, любой цвет, любой размер. Делаем мы порталы сами, делаем отлично. Любой вариант, любой цвет, любой размер. Все, в общем, любую фантазию готовы исполнить. Вот, все самое интересное мы тоже любим, все новиночки, делаем и хорошо. Такая вот у нас классная штука. Не забудьте поставить лайк. Кстати, в такой вот камин тоже подойдет. Современный камин. Могу вам помахать ручкой. Вот, тоже такой очаг туда подойдет. Не забудьте подписаться на канал. Подписчикам нашего YouTube канала всегда мы делаем скидку. На данный момент она аж 10%. На дороге не валяется. Пожалуйста, звоните, пишите, всегда ответим. До 9 вечера на звоночки мы всегда отвечаем. Это у нас выставочный зал при производстве. Если приедете, все можно посмотреть, пощупать, потрогать. Если ехать лень, для этого у нас есть YouTube. Почти 500 видео скоро будет. Все снимаем, показываем. Ждем ваши заказы. Всего доброго.